Добрый день, уважаемые дамы и господа. Добрый день, дорогие товарищи. Хотя еще утро. 11:39, 11:40, может быть, стало, пока я тут подключал свой телефон. Не знаю, как ветер. Наверное, шуршит. Наверное, свистит вовсю. Ну, прикрывать. Нет, нельзя прикрыть. Ну, никак не прикрыть. Короче говоря, очень сильный ветер. Надеюсь, что вы его не слышите. Я микрофоны спрятал под кофточку, чтобы они были внутри. Но ветер конкретный ветер. Видите, там гоняется на скайсерфинге. Гоняется с огромной скоростью просто. За бортом плюс 28 градусов. А внутри гостиницы прямо такое вот марево, где ветер скрыт корпусами отеля. Там просто шикарно. Я там не хочу лежать. Я хочу тут. Дяденька, он без спасательного жилета, очень зря. Он когда упадет, ударится головой об этот самый, об кораллы, которые растут со дна, и будет все плохо. А здесь совсем не глубоко. Вдалеке где-то идет корабль какой-то огромный. Вот он. Ветер, чтобы вы понимали, насколько сильный ветер. Все флаги торчат на 15:00. И так, что прямо хотят улететь. Вот они, видите? Мы их видим почти в проекции. Они скрыты, но тем не менее вы видите, насколько сильно ветер. Короче говоря, этот отдых что-то у нас совсем не задался. Я почти не купаюсь, потому что и купаться негде, и погода, и море не кайфовое. Я, конечно, могу в такой воде купаться, но в шторм-то не пойдешь же купаться. Я имею в виду по теплоте. Вот так вот. Такие вот дела. Город Шарм-эль-Шейх, город-курорт, Египет. Ну, а мы, руссо-туриста облика морали, плавно начинаем уже намыливать лыжи домой. Сегодня, кстати, 3 апреля. Осталось нам 3 сегодняшний день, 4, 5, 6 с утречка можно сбегать, помочить ножки, кинуть по монетке в воды. Я даже не знаю, как этот залив-то называется. Ох ты, ёксель-моксель, да? Ну-ка, посмотрите-ка, если кому не лень, отпишитесь, как называется этот залив. Вот так вот. Ну, Синайский полуостров, и вот самая южная точка, и в сторону, на восток, в сторону Саудовской Аравии. И вот этот вот залив, вот он туда вот так вот продолжается. А там вот вдалеке Саудовская Аравия, но ее не видно. Не видно. Всем удачи, всем счастливо. Пошел лежать, загорать, слушать книжки. Счастливо.